Война это любовь, война это друг, война это будущее, заложенное в мире. Это надо в счетчик ставить точно сегодня. Зачем? Ну потому что вот такие вот, э, как вы, уже попадаются, я не знаю в каком, какой по счету, человек. Очень который, ч, ч, человек, который. Смотрит и молчит, молчит. Я уже задолбался первым здороваться со всеми. Появляетесь а тут... и молчите, молчите, ну, и молчите. Что, и не что. знаю чего. Ну, какой Добрый вы вывод день. сделали из этого? А? Какой вы сделали вывод из этого? Я не знаю, какая-то новая мода, наверное. Какая? Добрый день, я вот вам говорю. Да, но я же говорю, первыми молчите и смотрите пристально. И вы такой уже не первый, не второй, не третий, не четвертый. И меня а, это, и ну, меня это удивляет. Я говорю приветствую, ну, и тогда человек начинает что-то отвечать, а так молча смотрит. Ну вот. Первый не котирует меня. Угу, я понял. Что тут, чат рулетки? Чем занимаетесь? Помимо того, что проверяете на приветствую. Думаю, но... думаю, что тем же, чем и вы, разговариваю. А, окей. Ну да, в принципе, я зашел не так давно. Ну, просто пытаюсь найти адекватного собеседника, но это сложно сделать, конечно. Адекватность это вообще большая, большой вопрос, потому что адекватность это с вашей стороны, адекватность. А с вашей это что? Нет, адекватность это просто соответствие чему-то. Не, я понимаю смысл. А адекватно в моем понимании может быть что-то неадекватно, а в вашем это. Ну, так я же говорю, да, что с вашей смысл стороны. понять. Поэтому я и говорю, что адекватность это, ну, как бы, ваша субъективная точка зрения. Да, согласен, с вами полностью, да. Вот, я спрашиваю у людей сначала, вы откуда? Ну, после, после того, как поздороваюсь. Ну, давайте. Добрый день. Начали сначала. Представим. Вы откуда? Я из Киева, а вы. Я из Ставрополь. Из Ставрополя. Из Ставрополя. Понятно. Второй вопрос из э, гражданам России я обычно задаю. Вы нормальный человек или СВУЛОЧ? Ну, это такой глупый вопрос. Ну, пусть ну, он глупый, но он очень быстро расставляет все на свои места. Ну, он сложный, знаете, тут как бы с какой стороны посмотреть. Ну, прям, ну да, я против военных действий убивать люди, да абсолютно за это. То есть не за это, а наоборот против этого. Но тот же другой вопрос. вы его ставите некорректно, абсолютно. Я когда просто спрашивал, не, не делая акцент, вы нормальный человек или сволочь, то сразу подгорали и не понимали, о чем речь. Вы, вот я когда вам выделил, вы поняли. А теперь расскажите, в чем некорректность будет, пожалуйста. Ну, данная ситуация, которая в данный момент сложилась с нашими странами, да, она просто не может решаться. Или вот, знаете, она, как, как бы вам точно сказать? Э, то есть вы, то есть я, говорите, что это плохо, но ну, нет, э, это в любом случае плохо. Стоп. Я, наверное, стоп. Я, вот стоп. Лью, да? я уже в вашей мысли запутался. Вы, то есть я, говорите, что это плохо. Давайте еще раз. Я, я, честно говоря, не понял, что вы... Да, говорили. поставьте конкретный вопрос. Конкретный вопрос. Поддерживаете ли, одобряете ли, оправдываете ли специальную военную операцию или агрессию России против Украины? Наверное, да. В последнее время стало да. Полгода назад нет. Сейчас да. Вот это поворот! Это потрясающе. А что заставило поменять ваше мнение? Ну, Наверное, раньше я либеристически, либералистически думал на этот счет, и мне казалось, что это настолько ужасно все, что сейчас происходит. А потом начинаешь понимать, то что да, да в этой жизни всегда войны идут. Это что в Блейдов превратились только что? Нет, причем тут Блейд? Я что-то не понял. И и оно уже стало не такое ужасное для вас. Нет, я просто понял то, что без этого никуда, то, что сейчас ситуация, которая происходит, а ее дипломатическим способом решить невозможно было. Вот и все. Ну как-то так. Хотя да, я я однозначно до сих пор против убийств. Хотелось бы, чтобы дипломатикой все закончилось. Там-там-там-там-там. Я пытаюсь усидеться на двух стульях, да, вот. Это не как получается. Я в курсе. Вы оказываетесь, тот, кто пытается усидеться на двух стульях, как правило, оказывается между, на полу. Ну, может быть, да. Поверженным. Ну, поверженным я точно не буду. Будете, как и вся ваша страна. Ну, конечно, это ваши мечты, мечтайте дальше. Да мечты, не мечты, Советский Союз был гораздо сильнее, но чем закончил? А ну, расскажите мне хоть об одном поражении России. Об, ну, хоть об поражении России? Ну да, кроме 1917-го. Хоть одно поражение России, расскажите мне. Вы серьезно? Ну да, давайте. Угу. Понятно. А, ну сейчас будете кидать то, что много человек погибло. Ну так и было в финской, в чеченской, да, но везде победы были. Это не имеет значения. Как бы это ни звучало, так и есть. Ну, расскажите хоть одно поражение России. Не, не, подождите, мне уже, мне уже даже не интересно вот это насчет не умеет значения. То есть? Ну, это, это с серии «Бабы, бабы нарожают. Правильно? Ну, конечно, да, абсолютно. Я как бы это ни звучало, так и есть, да. Понятно. А тогда у меня следующий вопрос. А чего вы дома они а пошли в Украину? А зачем? Со, с, ну, а зачем? вы же так поддерживаете, оправдываете? А зачем? В смысле? А зачем мне идти? Правильно. Объясни. О, это отличная позиция. Пусть сосед идет. Да нет, это глупо. Это можно приводить э, пример у вас, но не у меня. У меня, э, меня никто не призывал. Там хватает своих чуваков. Вот и все. Это большая разница между вами, когда на вас нападают. Вы Если бы но сами не Я могу договорить. Я могу договорить. Ну попробуйте. Только, ну, вот, только я про я... себя я вас про вас спросил. Не, ну вот, не я пытаюсь вам донести... А, то, то, что, что меня не призывают, работать. ни в коем случае меня не призывают, я там не нужен, хватает своих сил. И Именно поэтому здесь... вы поддерживаете. Потому что Нет, вас не призывают... Это вообще никак не заприкасается Зачем вы это сподите? Ну, потому что, что вы поддерживаете, другими словами, вы поддерживаете, чтобы сотни тысяч ваших сограждан, если, конечно, они представляют хоть какую-то для вас ценность, Uh -huh. Ехали в Украину, погибать, убивать, но, но и погибать. А и вы, вы, вы разве забыли, то что сказал в начале вообще это нашего разговора? Вы забыли? Нет, я не забыл, есть? но мы Ну так раз а раз к чему это вы это любите? Не вас уже есть сейчас. Вы якобы были против, а теперь уже поняли, что это необходимость, и вы это поддерживаете. Нет, я к тому, что это безысходность. Я в любом случае против того, что происходит. Я не хочу, чтобы погибали украинцы а и русские. русские. Не хочу. Хочу, чтобы порешали все так, да. Но раз это уж случилось, извините, вот так. И, ну, такое мнение. И что вы поддерживаете? И как вы видите. Весь этот процесс и чем он завершится, по вашему мнению. Или как неправильно про это спрашиваю, как бы вы хотели, чтобы это завершилось, или как вы видите, что это завершится? Сложный вопрос, честно. Хорошо. Тогда не как вы видите, как, вы, как бы вы хотели, чтобы это завершилось? Да нет, дело не видите, хотели. Я думаю, это заморозится на долгое время. И эти войны будут идти около пяти лет, но ну, мне так кажется. Надолго. Уже, уже 9 идет. Что? Уже 9 да Нет, Да нет, давайте не будем. Это чушь была, не то, что у вас Нет, там были войны, были, а, там а, все, но не, не так, как сейчас. Большая разница. То, что сейчас погибают больше людей, это факт. Ну да, да, я это имею в виду. То, что сейчас столкновения идут прям жесткие, нежели там до 2022 года. Вот, я имею в виду то, до что 2022 будет. До года тоже были жесткие столкновения, просто были бы менее. Э, а ну расскажите так, мне, менее, а менее а ну, расскажите а мне пожалуйста, байси, о Минске. О Минске, когда в котел вас взяли. Всех взяли в котел э, армии Украины. И как э, Порошенко минский резко побежал, подписывать. Было такое дело, нет? Было. А еще, когда подписали Минский, то Дебальцев должны были оставить в покое, но, но тут же нас, а, на, насрали на все, на все подписанные Мински и продолжали штурмовать Дебальцева, пока э, не, вид, не выдавили оттуда украинскую армию. Ну, во-первых, когда взяли в кольцо вас. Вас могли Это разбить неважно. сразу. Всех. Подписали всех. минские соглашения, должно было быть прекращение... А кто был инициатором подписания этих э, соглашений? Не знаю, обычно соглашения подписываются с обоих сторон. Не, инициатор. Знаю. Инициатор, он должен быть. Кто был? А ну-ка, расскажите мне. Не знаю. А, ну Порошенко я... был инициатором. А вы откуда знаете? Он вам лично сказал? Это факт, подтвержденный бумагами. Кем? Каким образом? Ну что вы тут мне начинаете я, подтягивать я за базар? Я серьезно спрашиваю, ну, какими бумагами? Загуглите, загуглите. загуглите. Это Какие, что, какая бумага подтверждена? Я и не подвешен ли? настолько по документам. Понятно. Я просто знаю четко, как Понятно. это было. Вот и все. Не нужно меня подтягивать за базар, пожалуйста. Понятно. Я не знаю, что и как, но, но это... Нет, только. я знаю все четко. Но это я почему? знаю все четко, да. Понятно. Что инициатором был Порошенко. Понятно. Вот Молодец, и все. Вопрос. Ну да, молодец. Нужно было тратить, даже мать, то дожимать, а они что-то, не знаю, наши, что-то занимались какой-то. Такой же, как и сейчас. Да, ну. Какой, какой сейчас они занимаются? Уничтожением городов Украины. Уничтожением населения Украины. А ну-ка, приведите пример. Городов? Ну да. Начинаем с самого большого. Мариуполь. На yes. Опасная Маренко. Блин, Бахмут. из севера да Бахмута вчера. вообще там уже нет ничего живого. Только я о чем нет. говорю, и Попасной нету, и Марьинки нету, и Мариуполя нету. И волновахи фактически нет. Ну, волноваха еще хоть как-то там, я так понимаю. И то. И много-много других городов. И Солидара практически нет. И много-много других городов, поменьше поселков и так далее. Тоже нет. Причем, что интересно, это преимущественно русскоязычные регионы. Что интересно, и Харькова части нет. Северной Салтовки. А теперь, как это? Херсон вы включили в территорию России? Оттуда, ага. оттуда вас выгнали, и теперь вы с другой стороны Днепра просто его уничтожаете. Каждый вы, глупец! Выгнали? Вы чуть-чуть вы, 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 вы вы вообще полиции. Точно так же, как выгнали из Киевской области, Сумской, Черниговской, Николаевской. То есть, выйти без Это потерь называется Выгнали, да? Да, да. Потому без что, потерь. Да, потому что украинская армия выгнала вас так, чтобы не уничтожить свой город. Потому что вам перебили. Блин, все ну линии я пост... сейчас перебью все, вас, я не могу это слушать. Пост... Конечно, вам это больно. Да мне, что... мне не больно это Потому вообще. Потому что ваша Плюс дебильная так... армия может только рушить. И теперь, какая и теперь армия и теперь... не рушит. И теперь. А ну расскажите, какая армия не я рушит? Я вам только что про а ну пример Херсона. Украин... Нет, украинская нет, армия, освободила, пример, Херсон... Украинская армия, не армия рушит. освободила Херсон, не разрушив mm. этот город. В то же время на российская армия, сбежав класс. из Херсона, теперь каждый день его уничтожает и обстреливает. Каждый день. Хорошо, все, я это услышал. Ответьте на вопрос, Побывали какая армия митери? не рушит, когда берет что-то? А ну-ка. Только что вам сказал. Какая? Я вам привел пример Украины. Американская Расскому, армия рушит или нет? Багдад, когда снесла, нахуй. Багдада нету, я понял. Я не обсуждаю американскую армию. Можно Почему? обсуждать. Потому Почему? что ее можно обсуждать с американцами. Мне достаточно э, того, что идет э, агрессия Украины э, России mm -hmm. против Украины и Украина, yeah. и Украина обороняется как только может. И мне достаточно этого военного конфликта yeah, для обсуждения. А mm -hmm. вы хотите пообсуждать с американцами или потягаться вперед? Американская чат-рулетка вперед. О, чего вы начинаете переворачивать? Вперед, Аляска, вперед, Вопрос ну, вообще в другом. Вопрос был подтянут за ваш язык. То, что вы говорите, наша армия Все, только в, может в, рушить. А ну, в, расскажите, когда берет в, армия в, Америки что-то, она в, не рушит? Я вам привел пример украинской армии и города Херсона. Что? Какой пример? Это беспонтовый пример. Он вообще глуп. Настолько просто ужас. ужас. А, армия России Освободили. оттуда вышла, пошла Освободили. армия вы, Украины. Вывинов, все. Да, вывинов, Там не было боев. Вывинов. О чем речь? Там не было боя речь, ни одного. Речь в том, что украинская армия создала такую ситуацию, что Настолько уроды, глупые, бля. Вы, видимо, не понимаете, что такое бизнес геополитический. Да. Ведь, Сколько... о, о, еще один Приверженец всемирного заговора, геополитический да. бизнес. Расскажите мне, пожалуйста, я с удовольствием послушаю. Да нет, там мне особо нечего рассказывать. Как только что Россия вышла армия с Херсона, с с с Россия с раз... Ой, хватит играть вот это вот. <плотно> России <плотно> развязали руки на продажу, а, я не помню, там, удобрений, всего этого. Санкции сняли некоторые. После этого. Вы думаете, это не работает? Это наше зерновое соглашение, сняли санкции. Ну вот, ну а чего вы тоже? Которые ваши кричали, мы не хотим, не хотим, только на 60 дней, в итоге подписали на 120. Ну, я не знаю. Слышали, слышали. И кричали, что это жест доброй воли с вашей стороны. Там, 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 там. Что еще интересное в геополитике расскажете? Не, ничего. Все. Понято. Все? Понято. Да, да, уже все, я все услышал. 1 апреля, правда, давно закончилось, но у вас, видимо, продолжается.